Идет мороз. Не дед, а лишь парнишка. Морозит неуверенно, с линцою. Снег сыплется пока, как мелочишка, травинки покрывая сединою. Его деды 15 века с дедами нашими сражались ошалело. Но был огонь в природе человека, хоть человечество котельных не имело. А мы какие-то, простите, отморозки. У нас омертвело древнее геройство. Любая трудность вызывает слезки, похолодание вводит в беспокойство. А если беды соберутся вместе, как это часто на Руси бывало, война, чума, пугающие вести, мороз до трещин сердца и металла. Я неженка, кисель, тюфяк, сметана. Не приспособлен к тяготам, лишениям. Но если смерть, все на пути сметая, по нашим разгуляется селеньем, надеюсь на огонь, сходящий свыше. Огонь любви, великого терпения, дающий силы ночевать без крыши и в пытках приносить благодарение.